Всем привет! Вы на моем канале Даша Луч. Я вам хочу всем моим подписчикам, которые у меня есть на этом канале, у меня горло болит и сопли. Вот, и на втором канале, чтобы они подписались на канал Алина Лайк Лайф. Алина Лайк Трофимова. Это моя двоюродная сестра. Вот, у нее там я подписалась на него, ее мама подписалась. Я хочу всем моим подписчикам сказать, чтобы на нее подписались. Просто я хочу, чтобы она она снимает видео в лайк, она снимает видео, и там у нее есть разные видео с кошкой ее. Поэтому если вы подпишетесь и просто будете ставить лайки, это уже будет хорошо. Вот. И я хотела, чтобы вы подписались, и она может подумать, я не буду говорить об этом, то, что я вот сказала своим подписчикам, чтобы они подписались на тебя. Она просто увидит, то, что это ее успех. То, что вот. Поэтому если вы подпишетесь и просто поставите всем видео ее, у нее там не так уж и много лайки, то это будет хорошо. И поставьте под этим видео лайк. Всем пока. И смотрите мои видео лайки. Пока.